Друзья мои, всем добрый вечер. Я готовлюсь на дачу и забираю с собой рассаду вот этой пышной мелиссы. Она так пахнет. Такая ароматная. Просто красотка. Такая, смотрите, кустик пышный, а называется она мелисса лекарственная кадриль. Сеяла ее на рассаду 14 апреля. Ну, а этот кустик у меня единственный, и вот такой высокий. Он, кстати, не пахнет почему-то. Это мята корейская. Сеяла ее я на рассаду 3 марта. Заберу с собой все это на дачу и там потом высажу, когда солнышко сядет. Так что, вот смотрите, такой цветочек у нее. Вот такой куст здоровенный этой корейской мяты. Я переживаю, приживется ли она. И вообще, можно ли ее добавлять в чай, эту корейскую мяту. Тополиный пух летает. Мы приехали на дачу с сестренкой, и она приехала, смотрите, в каких красивых балетках. Слазила, называется, в водоем за водичкой для полива. И смотрите, что с балетками стало. Кирдык! Одела всего лишь второй раз сегодня. Сначала вот здесь немножко отлипла, потом вот здесь и вот. Балеткам пипец. Стоили они 650 рублей. Вот такая вот красота. Вот это что это такое? Лишь бы напечатать обувку, да продать. Ну вот этот еще вроде бы как бы держится. Вот. Мне кажется, что это вьетнамское производство, потому что тут так написано название. Смотрите. Сюия! Что это за сюия? Я бы сказала бы по-другому, но выражаться нельзя в интернете. Красиво, конечно. Дороговато чуть-чуть, но им пришел капздец. Женя уже говорит, надо снести их куда-нибудь в какой-нибудь. Это самое, может быть, там залатают, заштопают. А потом передумала и говорит, в бочку на костер 650 рублей. 2 раза относила и вперед в огонь. Не покупайте такую обувку на Вайлдберрисе. Это просто полная фигня. Вот, такие красивые малиновые балетки были. Сейчас не носишь, что? А, не снизу эти. Белые у тебя в коридоре стоят. Ой, да тут вообще полный трэш, разобрались. Новые, 1 раз одела. Сегодня одела 2-й раз. Так, от Максимки Pruvate. Короче, им ханарики-хванарики. Вот один башмак это, а 2-й не это. Он полностью целехонький. Пипец. Точно. Вон сестренка говорит, на залу пойдет. А что не хвастаешься? Арбуза наелась и в туалет весь день бегает. От арбуза все в туалет ходят. Ну вот и все. Балетки в бочке. Не успел заснять этот момент, как всегда, вот этот вот да. Отвлек своим арбузом. Надо было сюда привезти, Женьку угостить. Нормально арбуз. Ага, как мамка говорит, я не буду есть вашу отраву. А сама как покупает, ничего. Ага, точно. Печеньку надо у него скоммуниздить, сходить в дом. Коммунизди. Сходить в дом попить надо. Ты ключи-то уноси с печеньками. Вот какие печеньки кое-кто купил. По типу орешков. И вот один уже развалился. А ты арбуз уже ела? Ням-ням. Вкусненько. Что-то я снимаю не то. Непонятные какие-то орехи. Угу. Они, по-моему, с вареной сгущенкой, что ли. Где тут? Ну, где тут пришлось на грязное положить? Вот. Сколько они
стоили 134 рубля. Вот так. За полкилограмма. Сейчас обожремся и пойдем работать. Надо тыкву полить. Вот эту грядку мне надо собрать. Ладно, сейчас еще одну орешку возьму и хватит. А вчера посеяла сюда морковку купец и сибирская медуница. И посадила туда же лук рассада Exhibition. Сейчас буду заниматься вот этой грядкой. Мне надо выкопать лунки и вот эти ножки утопить в землю. Потом накидаем туда земли и еще раз в эту же грядку, в эту же говорю, в эту грядку посею морковку уже другого цвета. Конечно, плохо видно из-за солнца. Вот такая она пока кривая. Но я ее так сделаю, что она будет ровная. Вот. Эта грядка 4 метра, а эта грядка 3 метра. О, моя тень. Я с палочкой хожу тут. Так что вот такие вот у нас дела. А пока я пошла сеять кабачки. А сеять буду кабачок зебра, черный красавец и желтоплодный. Так, ну вот чем я тут занимаюсь. Делаю ямки под ножки оцинкованной грядки. Вот этими инструментами, лопаткой и грабельками. Я уже сделала 1, 2, 3 лунки под ножки оцинкованной грядки. Сейчас буду делать здесь и сзади меня еще ножка. Вот. И с той стороны тоже буду делать лунки под ножки оцинкованной грядки. Потом я эту грядку туда, ножки, хоп, вниз помещу, прикопаю. И завтра Максим мне сюда наносит земли, и я посею сюда морковку, желтую и белую. Так что вот, работа у меня кипит, на месте не сижу.